Почему врачи молчат об этом? Как лечить кашель, например, у детей? Я лечу кашель своим детям, у меня 2 маленьких детей. И также вы избавляетесь от мокрого, сухого, любого застарелого кашля. Сохраняйте этот метод, делитесь с друзьями, а я сейчас все покажу постепенно. Поехали. Нам нужно немного тмина, мяты и розмарина. Смотрите, этот рецепт достался мне от бабушки, и мы его забыли. И реально, имбирь, люди много делают с имбирем там или с ромашкой. Ромашка не лечит кашель. Ромашка помогает вам хорошо уснуть. Имбирь, он также не от кашля. Тмин, розмарин и мята мы добавляем, смотрите, вот так вот ниточкой перевязано. Мы добавляем в кипящую воду. Кипящую воду добавляем. Тмин, мята и розмарин. И у нас есть чабрец. Также мы у бабушки в селах собирали его. Но тут есть, продается. И мы вот так вот чабрец, такое ситечко берем. Вот так вот. У меня есть заварничек такой для чая. Немножко. И также отправляем сюда, в кипящую воду. Накрываем крышкой. Ставим на медленный огонь. Можно уже выключить даже, потому что сильно закипело. Ставим на медленный огонь. Можно накрывать крышкой. У меня электроплита, буквально там 5 минут. И все. Итак, друзья, прошло 5 минут. Открываем крышечку. Вот наш отвар готов. Видите, все в ситечке. Убираем в раковину. Можно не процеживая. Наливаем в кружечку. И ждем, пока остынет этот отвар. Буквально, чтобы не сильно он остыл, а был теплым. А также добавляем столовую ложку меда и немного сок лимона. Вот так вот пользуйтесь. Отличный метод. Делитесь с друзьями, до кого можете дотянуться. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, будет больше полезных лайфхаков. Увидимся в следующих видео. Пока.